Всім доброго часу доби я Олексідушка, ведучий канал 1 плюс 1 і ведучий програму Життя без обману. І я починаю свій відеоблог. Дуже часто ви звертаєтесь до мене з запитанням: а, як робити так, щоб не лише їсти якісні продукти, про які ми говоримо в нашій програмі, а ще і їсти правильно? Ну що ж, а, можу вам відповісти, що. Правильно їсти це 5-6 разів на день невеличкими порціями, і ходити 3-4 рази до спортзалу. Але у мене, ви кажете, що у вас не виходить. Я вам скажу чесно: у мене у самого так не виходить, якщо у нас починається довгий процес зйомок. Ми знімаємо 4-5 місяців. і За цей час я теж набираю зайві кілограми, які потім зганяю впродовж наступних 4-5 місяців, коли у нас іде підготовка до наступних зйомок. Тому я подумав, що було б непогано зробити такий відеоблог, де б я б і сам би навчився, і вам. Би пояснив, як за максимально напруженого графіку офісної роботи, будь-якої іншої роботи правильно харчуватися, ну, більш-менш зрозуміло, правильно харчуватися, і як робити вправи фізичне навантаження, яке б допомагало нас тримати у формі, і для цього навіть не ходити у спортзал. Е, для цього спеціально е, я Познайомився з Валентином. Ще раз Валентин. День добрий. Валентин це один з засновників найпопулярнішого кросфіт клубу в Україні. Він професійний спортсмен і людина, яка знає все про тіло, про силу. Прес покажеш. Ну вот, вот, вот вам быстро доказы, доказы, так? А ты знаешь, Леш, я всегда говорил и буду говорить следующие вещи. Все, что у нас происходит, и вот за счет чего мы меняемся, это вот наша гормональная система, да. И для того, чтобы дать ей некую встряску, мы в одном движении должны будем задействовать максимальное количество там мышечной площади нашего тела. Как следствие, мы будем терять большое количество энергии. Вот, и как следствие, организм потом, для того, чтобы восстановить свою энергию, будет забирать ее откуда из жирового депо. Для выполнения этих упражнений нам необходима определенная атрибутика, вот скажем, коврик. То есть нам достаточно 15 хвилин, не година, не пи. 15 хвилин. 15, mm -hmm. да. 15 минут с головой достаточно. Итак, первое упражнение в нашем сегодняшнем комплексе, это будут отжимания, классические отжимания от пола. Женки скажут, что вот будут трицепс. Один, для того, чтобы женщине нарастить трицепс, нужно тренироваться дважды в день на протяжении 10 лет. А, Отжимания. Вот особенно для девочек, которым тяжело, как упростить это движение. Угу. То есть для того, чтобы упростить движение, нам нужно попросту уменьшить рычаг, длину нашего тела, стать на колени. Легко. Убрали одну ногу. И одни ногой протяем, ну, да? Ну, в среднем, как правило, это 10 до 15 повторений в одном подходе, 3 до 5 подходов. Можно выполнять вот С это упражнение. Вот С вид, вид, подходом? Э, ну, в среднем 90 секунд. Э, далее, мышцы живота. Ну, здесь классические скручивания. Либо в положении следующем, либо в положении бабочка. Угу. Ну, опять же, для тех, у кого есть животик, На. вот это поудобнее будет. Поудобнее. Согласен. Опять же, 15-20 повторений в подходе можно выполнять. Можно связать это в некую цепочку. Например, отжались 10 раз, сделали 15 раз пресс такой суперсет, отдохнули. Любая нагрузка, пиковая нагрузка происходит на легкой задержке дыхания. Поэтому выдох всегда в конце движения. Вот я вдохнул, и я выдохнул уже в конце. То, что нам советуют институты, которые проводят реабилитацию, лежа на животе, подъемы одновременные грудного отдела и ног от пола, при этом напрягая мышцы поясницы, и несколько секунд задержка, снова расслабленные. Вот это очень хорошо и круто прорабатывает внутренние мышцы. Ага, вот то, что нужно, то, что... Держит наш позвоночник. Опять же, можно поиграться разными направлениями. Например, я отрываю одновременно правую руку с левой ногой. Я бы это оставил напоследок. Угу. И где-то делал бы по 15-20 повторений. 3-4 подхода. Мы, Мы проработали все тело. Ноги. А, а еще же ноги. Мы еще а, не приседали. Ноги, Правильное приседание. Ну, во-первых, очень полезно для женщин, потому что очень красивую фигуру формирует. Чем больше крови сердце перегоняет, тем для нас лучше. Тем потом у нас будут лучше восстановительные процессы, и тем больше жира мы заберем из наших консервных банок. На ноги всегда нужно ставить примерно на ширину таза. Ну вот. Примерно. Вот Опять поставлю, это да? не дом. Что-то, особенно девочки, длинноногие. Если это азиатки, наоборот, коротконогие, да, понимаешь да. как? Тут плюс-минус нужно смотреть по удобству. Но классическое понимание это ширина таза. Носочек должен быть примерно разведен по 10-15 э, градусов, градусов да, в стороны наружу. Для чего? Потому что во время приседания наши колени будут тоже уходить по направлению носка. Для чего? Для того, чтобы снять нагрузку с коленного сустава и перенести нагрузку на внутреннюю поверхность бедра. Нужно представить, что тебя бьют живот, Оп, и у тебя таз пошел сразу назад. То есть мы что сделали? Растянули заднюю поверхность бедра. Я э, засчитываю присед, когда паховая складка моя, да, вот она ниже горизонтальной линии. Сведи ну стопы можно. и сядь вот так. Сядь ты стопы. Да, вот просто вот э, и сядь вот да. Сядь. <связывающий> <Ага>. <связывающий> ну реально тяну. Потому что да. перенес перенес нагрузку всего тела осевую на коленный сустав. А так мы сели, мы красиво сели, спокойно. Не можем приседать, но есть такое. Не, ну вот не может человек приседать. Но вот, вот так вот, а этого недостаточно. Да, поэтому Там мы можем заменить заважаем. на какое-то адекватное упражнение, которое точно так же нагрузит наши ноги, это выпады на месте. И форсируя, да, постоянно выполняя эти движения, ну, не 3-4 дома, можно каждый день делать, угу. то результат будет, ну, Я думаю, за два місяці точно. За два місяці, буде результат. У вас підтягнуться стегна, у вас підтягнеться те, що я називаю п'ятою точкою опори. У вас підтягнеться моя улюблена частина тіла, мій живіт. Ну, у вас, а у мене підтягнеться. У вас трошки розпрямляються плечі, тому що ми звикли отак усі ходити. На сьогодні я вам кажу до побачення. Дякую, Валентин, і зустрінемося в наступному відеоблозі, де ми поговоримо про що. как тренировать себя, будучи офисным работником. На сегодня вам до побачення. Чекайте наступного выпуска.